уже сложно. Внутри что-то треснуло, терпение лопнуло. Вау, а ты правда садистка? В глазах я лишь вижу огни. Вау, а на вид ты как киска. Ты мило ругаешься, больше жести. А ты правда садистка? В глазах я лишь вижу огни. Вау, а на вид ты как киска. Убери-ка свои коготки. Это ли не заведение мечты, где можно прислугу на свой вкус найти? Особые блюда, особые люди, но больше всего меня влечет ее грубость. Финально, хоть и не нормально, крайне весело и почти маргинально. Она ангел, и это правда жарит нас всех на огне и вне ада. Эй, детка, ты садист или конфетка? О, это мило, погоди-ка, а что это? Потеряла свой нимб, ангелочек. Ничего, образ для нас замироточил. Да ладно, посмотри-ка на всех. Они безумно влюблены во властительный голос. Твой образ в тебя, как в их бога вообще-то. Дай-ка им насладиться моментом. А ты правда садистка? В глазах я лишь вижу огни. Вау, а на вид ты как киска. Убери-ка свои коготки. Вау, а ты правда садистка? В глазах я лишь вижу огни. Вау, а на вид ты как киска.